Новости на БТБ. Здравствуйте. Российские грады полностью уничтожили село Степановка на Донеччине. Об этом сообщают в пресс-центре антитеррористической операции. В Степановке Шахтерского района Донецкой области проживало более тысячи человек. Сейчас в селе осталось несколько людей преклонного возраста. По информации спикера ТО Алексея Дмитрошковского, жители Степановки вывезли еще до обстрела из градов. Террористы обстреляли автомобиль с украинскими ранеными. Есть жертва. Об этом на своей странице в соцсети сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Санитарный автомобиль, в котором вывозили раненых с одного из блокпостов, террористы обстреляли из минометов. Также за минувшие сутки позиции сил АТО были обстреляны боевиками, а также стороны России из артиллерийских орудий. Нападению подверглись блокпосты возле сел Макаровые, Камышная, Стуклова-Балка и Пески. Из града был дважды обстрелян аэропорт в Луганске. Во время штурма в городе Лавайск батальон «Донбасс» потерял четырех бойцов. Еще семеро раненым. В батальоне «Азов» также есть потери. Об этом сообщают в пресс-службе батальона «Донбасс». В штурме Лавайска приняли участие силы то и добровольческие батальоны. Операция по освобождению города продолжается. Тем временем террористы все же пытаются остановить наступление сил антитеррористической операции. В городе Свердловске они накапливают силы и средства для переброски в направлении городов Снежно, Торрес и Ровенькиса. Общают в пресс-центре АТО. Стрелок Гиркин и Борода бежали с Донецка. В рядах боевиков усиливается деморализация и паника. Об этом говорят данные разведки и радиоперехвата. Информацию подтверждают и пленные террористы, сообщает на своей странице в соцсети советник министра внутренних дел Украины Зарян Шкиряк. Террористы массово бегут из банд Стрелка, Чечена, Боцмана и других. Перспективу у террористов неутешительно, отмечает Зарян Шкиряк. А останутся в Украине и будут уничтожены силами АТО. В России ждет расстрел за град отрядами российских пограничников. Кроме того, есть информация о подтверждении приказа Кремля на уничтожение главарей террористов. И в ближайшие дни прибудет и ликвидационная бригада ГРУ ФСБ, чтобы привести приговор в исполнение. Некоторые из террористов пытаются спрятаться среди мирного населения. Другие сдаются в плен и дают показания на своих российских покровителей. Отмечает советник министра. Боевики продолжают обстреливать мирные города. В Донецке в результате артобстрелов обесточено 40 подстанций. Без электроснабжения находится более 10 тысяч жителей. Это многоэтажки и 300 домов в частном секторе сообщат пресс-службе Горсовета. Ситуация в городе по-прежнему напряженная. Жители всех районов сообщат о взрывах и стрельбе из тяжелых орудий. В воскресенье вновь обстреляли центр Горловки Донецкой области. Снаряд разорвался возле Богоявленского кафедрального собора. Во время службы в результате разрыва снаряда пострадали люди. Ранения различной степени получили 6 человек. Это укротиликом горит. Здание укротилекома. Вот и все. А почему оно горит? Ну, потому что снаряд взорвался и горит. Бьют с минометов. Обстрелы химического завода «Стирол» в Горловке могут привести к экологической катастрофе. Радиус минимального поражения с учетом мороза ветров в бассейна в реке акватории Азовского моря не менее 300 километров, отмечают в пресс-службе концерна. Причина такого масштабного бедствия в том, что авария на «Стироле» может спровоцировать утечку яда на Горловском химзаводе. Отмечу, ранее сообщалось, что террористы заминировали мощности предприятия. Однако представители завода отмечали, что все опасные вещества вывезены. Сотрудники СБУ задержали группу диверсантов в Запорожской области. Об этом сообщают при службе ведомства. Задержаны особо опасные террористы. Руководители члены диверсионной группы с позывными «Кабан» ближняя связь с боевиком Игорем Безлером и «Малой», говорится в сообщении. Террористы прибыли в Запорожскую область из Донецка. В их планы значилось проведение акций по дестабилизации ситуации в Запорожском регионе и теракты на стратегических объектах. У боевиков изъяли боеприпасы документы, подтверждающие принадлежность задержанных к самопровозглашенной ДНР. Украина добилась соблюдения международного права и легитимных процедур в вопросе доставки гуманитарной помощи на Донбасс, подчеркнул госсекретарь США Джон Керри в телефонном разговоре с президентом Украины Петром Порошенко. Глава государства отметил, вопросы организации доставки гуманитарной помощи будут координировать представители Международного комитета Красного Креста. Петр Порошенко подчеркнул, что Украина согласна принять гуманитарную помощь только через пункты пропуска на границе, которые контролируются украинскими пограничниками. На певческом поле киевляне написали письмо в поддержку украинских военных в зоне АТО. Все желающие смогли выразить слова благодарности защитникам Родины на 15-метровом ватмане. Всего удалось собрать несколько сотен подписей. Свой автограф поставил и министр аграрной политики страны Игорь Швайка. Акция прошла в рамках ежегодного празднования Дня молока. Послание уже отправили на восток страны. Когда наши, и... Когда наши коллеги приезжают и передают на фронт детские рисунки и нематериальные знаки внимания, они стоят так же дорого, как материальная, так же как пищевая и боевая поддержка. Это то, что поднимает дух, потому что без этого победы быть не может. Я бы сказала, чтобы ребята возвращались сильными, здоровыми, крепкими, чтобы ни, ни в один день не погибал ни один наш парень. Жалко наших детей. Это ну поддерживает их дух настроение на возможности. Дай Бог, чтобы это свершилось поскорее все. Надежда Савченко невиновна. Об этом заявляет ее адвокат Марк Фейга. У защитников украинской летчицы есть неопровержимые доказательства ее непричастности к гибели российских журналистов. По словам защитника, удалось записать на камеру показания свидетелей боя в районе поселка Металлист под Луганском. Никто из них не смог вспомнить или опознать Надежду Савченко. Напомним, что старший лейтенант Савченко принимал участие в АТО в составе добровольческого батальона «Айдар». В конце июня она попала в плен к террористам и ее вывезли в Россию. Там ей выдвинули обвинение в причастности к гибели на Донбассе двух российских журналистов. На Одессе сегодня почтят пограничников, погибших возле пункта пропуска Должанский. Напомню, пятеро из погибших – жители Одессы и области. Тела остальных солдат доставят в Винницкую и Черкасскую область, откуда они родом. В связи с днем траура в городе отменили концерты и развлекательно-спортивные мероприятия, приспущенные государственные флаги. Также траурные мероприятия пройдут в Кировограде и на Львовщине. Там попрощаются с воинами, погибшими во время АТО. Специальное подразделение Федер... Федеральной полиции Бельгии идентифицировало первую из шести бельгийских жертв среди пассажиров малазийского Боинга 777. Всего на борту авиалайнера было шесть бельгийцев. Мужчина и его 12-летний ребенок, проживавшая в Австралии-Бельгийка с двойным гражданством, двое мужчин и еще одна женщина с двойным бельгийско-нидерландским гражданством. Напомню, всего на борту лайнера находились 298 пассажиров. Японское рейтинговое агентство GCR понизило долгосрочный рейтинг России до негативного. Японские аналитики считают, что экономическая ситуация в России ухудшалась за последние два года и может усугубиться еще больше из-за последствий украинского кризиса и экономических санкций. Уже в текущем году Россия может скатиться в рецессию. А растущий отток капитала, обусловленный снижением доверия к стране международных инвесторов, может привести к значительной девальвации рубля. Следует добавить, что негативные Рейтинги российской экономики также присвоили агентство Фичи Стандарт Энд Пурс. Российская технологическая компания Yota Devices переезжает из Москвы в Канаду. Компания Yota получила широкую известность в прошлом году, когда выпустила первый российский смартфон Йотафон. Российский мобильник сделан на базе Android да и мало отличается от аналогов. Его особенность – два экрана. Особой популярности Йотафон не завоевал, но широко разрекламировал создавшую его компанию. Руководство компании отрицает, что переезд в Канаду вызван санкциями ЕС и США. Тем временем в России начали применять нашумевший закон о блогерах. Теперь все владельцы интернет-страниц с ежедневно посещаемостью более трех тысяч пользователей обязаны выполнять ряд требований, которые ранее предъявлялись только к СМИ. В первую очередь, внести свои данные в реестр Роскомнадзора за непослушание штраф. Российские блогеры должны декларировать доходы и воздерживаться от нецензурной лексики, пропаганды, порнографии, насилия или жестокости. По первому запросу властей интернет-провайдеры обязаны предоставлять всю информацию о своих пользователях. 50 миллиардов рублей. Столько средств понадобится, чтобы Россия могла заменить украинскую продукцию в области оборонно-промышленного комплекса, подсчитали в российском Минпромторге. Речь идет о программе импортозамещения продукции 160 предприятий Украины, которые выпускают 3000 комплектующих узлов и агрегатов. Все это планируют заменить российскими разработками. Перечень основных товаров уже составлен и согласован в профильных ведомствах. Ну и Крещатик и прилегающие к нему улицы открыты для движения. Ограниченным остается проезд по Институтской, там еще не разобраны баррикады. На самом Майдане осталось две палатки, мобилизационный пункт Национальной гвардии напротив стела независимости и палатка возле пресс-центра Майдана. Не полностью разобрана и сцена на главной площади страны. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.